О, вы уже здесь? А я тоже... ну, всем привет, с вами я, Мэнни, и я... Так, надо уже встать. И я покажу, как сделать вот такой вот костер, который еще и должен гореть. Ну что, я перемещусь на пустую карту. Все, мы уже здесь, и надо... Так, дальше нужно взять вот эти вот деревянные штуки, остановить время. Дальше надо поставить вот такими вот горизонтальными штуками. Эти штуки надо деревянные поставить, а потом надо их приморозить, чтобы они не кидались туда-сюда. Дальше надо кинуть персонажа, надо поставить персонажа на безопасное расстояние, чтобы он не подгорел. Надеюсь, вам все в порядке и вам понятно. Дальше надо взять огнемет. И дальше надо поджечь, чтобы это все сработало. Только, пожалуйста, главное, чтобы вы не подожгли своего персонажа. Но есть минус, что надо менять дрова. Ну, на этом все. Всем пока-пока. До скорых встреч. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Я вас люблю.